Мы походили где-то час-полтора. Перед нами уже ходили, говорят, видели комрада. Ну и вот такие у нас находки. Машина, 3 двадцаточки, 50 центов, 5, 3 двоечки, 2 единички, ну и от купальников. И там еще не знаю, от чего замочек. Машинка очередная. Пополнение коллекции. Это, наверное, летний будет у нас сезон. Да. Вот такие вот находочки. Ну, теперь поедем, съездим в лес. Может быть, еще там что-нибудь походим часика 2-3. А то у нас после обеда предстоит гулянка сегодня.